Да, 10 сентября я приехал в Питер, в Уже живу здесь 6 лет, я обзавелся сыном, отец-одиночка, да, бизнесом, все круто, много что прошел за это время, стало сильнее, и хотелось бы вспомнить, вот Ася Вспоминала в препар... Как Я помню, читаю. одного преподавателя, которая много дала, это Карцева, Да, да. Которая... Я помню ее фамилию. Наталья Яковлевна. Она дала много что она умница, да, что, чтобы у нее было все в жизни супер, чтобы она пережила вот эту болезнь, это, да, потому что, да, что а, да, раньше очень страшно, э, да, она просто а могу сказать по себе, что у меня мама пока ела раком, и мы это прошли, мы это победили, да, и это очень сильно, да, когда человек не сдается, а он живет, и живет именно тем, что у него есть работа и э, семья. И мы с Карцевой очень хорошо общались, да, и она моего сына видела, и я у нее дома был, и, ну, это человек, который хочет жить. Да, который живет именно э, работой и даже когда она э, была уже три смерти в больнице, да, она все равно работала. Правильно, она да, страну, да, с, она, она работала. Чуть-чуть даже дополнить, да, она сколько книг написала. Да. Она даже, да. как бы... А я ей как бы, сказала спасибо. Внесла Я ей сказала на, спасибо на, на дипломе, а она говорит, за что? И, и, и учиться да, рядом, да, но, да, ну, да, принципе, да и нас учила. И Иланукс уже последний не была рядом, но она умница, да. она супер, и хотелось бы отнять какао за то, да. чтобы у нее все было в дальнейшем супер, и чтобы да, и в итоге она так обидела. a